Так, проверяем колесо переднее. Значит, берем домкрат, поднимаем машину, свешиваем колесо. Так, и сразу про домкраты. В общем, только что поднимал на таком домкрате машину. Вот, сорвал резьбу. Поднял, и машина упала. Вот такое вот соединение пластиковое. Короче говоря, будьте аккуратны с такими домкратами. Вот. Только что сорвалась машина. Сорвала резьбу, вон видно. Вот, взял вот такой джемовский. Вот, сейчас буду поднимать. Так, все, вот колесо поднял на джемовский домкрат. Те, кто работает без ямы, сразу совет: ставьте под опору, там под лонжерон, пенек там или досточку, потому что на домкраты особо не рассчитывайте. Если бы я этим домкратом, который у меня сорвался только что, поднял и полез под машину, то это было все. Поломало бы все ребра и все. Так что подняли машину на домкрат и сразу подлаживайте под нее, ставьте ее на кирпичи, на пенек, там, тогда только лезьте, если вы работаете без ямы. Так, смотрим на колесо. Значит, свесили колесо, берем его со стороны в сторону. Вот у нас есть люфт. Его слышно. Вот за одну сторону берем. Вот такой вот люфт. Сейчас как бы вот тут увидеть. Вот так вот. То есть влево-вправо колесо люфтит. Так, залазим под машину и пробуем также колесо двигать влево-вправо. И что мы видим? Видим мы следующее. Шаровая. Вот она у нас стучит, шаровая, разболтана. То есть так вот виднее. Вот видно весь стук. Вот он ходором ходит. Значит, шаровую под замену. Снимаем колесо. Добираемся до шаровой. Так, ну вот. Выбил шаровую опору. Вот она вот такая вот вся. Вроде бы и пыльник стоит. Но она, к сожалению, вся раздолбанная. Ходором ходит туда-сюда. Так, купил вот такие вот шаровые. Говорят, очень хорошие. Ходят. В частности, собственно, это на у кого черри амулет. Вот такая вот шаровая опора. Значит, это, наверное, ну, я не знаю, что не артикул, наверное. Может, вот это артикул. Не видать, короче говоря. Вот такой у нее комплект. Шаровая, болт,
Так. Такой вот пыльник. Тугая. Ну, один раз дернул, и все, она потом ходит. Ну, все, ставим на место. Так, просто рекомендация. Когда закручиваете болты, когда садить шаровую, да не только шаровую, в машине, желательно, чтобы потом в дальнейшем избежать всякого рода там всяких проблем, ржавчина засохла, я не знаю, заржавела, закипела. Берете болт новый, берете густую смазку, обволокли его. И затем один виточек вот этой подмотки вот таким вот образом намотали. И все, и можно болт закручивать. И тогда, когда придется опять менять шаровую, либо другой какой-то компонент машины, болт без проблем выкрутится. Вот таким вот образом все три болта. Так как этот болт будет проходить через там корпус колеса, чтобы он тут в середине не закипал, вот здесь вот тоже его нужно смазать густой смазкой и обмотать один слой вот этой вот подмотки. И вот так вот замотали, можно ставить. Так, ну вот, шаровая установлена новая. Так, значит, расскажу для тех, кто будет менять шаровую без ямы. Вот так вот лежа под домкраченной машиной, может, неудобно будет. Значит, вот эти шаровые сначала нужно, ну, старые болты, понятно, сбрызгать водешкой, подержать их, может, сутки-двое заранее, перед тем, как вы знаете, что вы будете менять шаровую, выбрызгать ее хорошенько на сутки водешкой, пускай постоит. Вот, затем сразу выкручиваем вот эти три болта. Срываем вот эти три, которые держат саму шаровую. Вот, затем каким-то клином, либо тупым зубилом, либо отверткой, я не знаю, выбиваем ее, выкручиваем вот в сторону носа машины. Ну, у меня это было так. Она тогда хорошо проворачивается, когда выкручиваем эти три болта. Выкручиваем в сторону весь корпус шаровой, в сторону машины, носа машины. Затем отводим вот эту балку в сторону и на себя отводим саму подвеску. Затем выкручиваем, только потом выкручиваем вот этот болт. Выкручиваем, выбиваем его и с помощью там ломика небольшого, отвертки, выдавливаем ее вниз. Но это так на амулете. Там на других машинах я не знаю. В общем, принцип такой. Три болта этих сначала, потом только этот. Ну вот как-то так. Ну на этом все. Всем пока. Ну да, ну и самое главное. Люфта, стука уже никакого нет после замены шаровой. Это все, колесо ровно, четко стоит, где не стучит.